Дорогие друзья, подписчики и гости, приветствуем вас на канале Золотые рецепты. Сегодня хочу поделиться с вами рецептами очень хороших двух народных лекарств от коклюша и других респираторных заболеваний. Рецепт первый. Ингредиенты. Корень солодки. В измельченном виде 1 столовая ложка. Горсть шалфея. И 1 литр воды. Приготовление. Корень солодки заливаем водой, ставим на огонь и с момента закипания варим 10 минут. Снимаем с огня, добавляем шалфей, настаиваем 10 минут. В течение дня пьем 3 раза по 1 стакану отвара на голодный желудок. Народное средство отлично справляется с респираторными патологиями и особенно сильно помогает при коклюше. Лекарство обладает противовоспалительным, противомикробным, антиоксидантным свойствами. Оно эффективно предотвращает рост некоторых видов бактерий, грибов и вирусов. За 10 дней его применения можно избавиться от многих респираторных заболеваний. У этого лекарства есть противопоказания. Его следует пить с осторожностью людям с повышенным давлением. Им рекомендуется добавить дольку лимона на стакан отвара. При невритах, при обострении заболеваний легких, страдающим аллергией, не рекомендуется пить беременным и детям до 12 лет. Рецепт второй. Ингредиенты. Черный тмин измельчаем в кофемолке до порошкообразного состояния 10 столовых ложек. Чистый натуральный мед 10 столовых ложек. У меня в сосуде 1 столовая ложка тмина. Добавляю 1 столовую ложку меда, перемешиваю. Делаю пасту. Ее нужно принимать утром и вечером за 30 минут до еды по 1 чайной ложке. Это средство обладает противовоспалительным, противоаллергическим, бактерицидным и противовирусным свойствами. Оказывает жаропонижающее, отхаркивающее и бронхорасширяющее действие. Всем желаем здоровья. Перед применением проконсультируйтесь с врачом. Не забудьте поставить лайк, написать комментарий и подписаться на наш канал. Поделитесь ссылками из описания к ролику. Всего доброго!